Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. У найближчі хвилини ми будемо говорити про те, як проходить виборчий процес в Україні. Гість програми Народний депутат України Валентин Зубов. Вітаю вас, Валентин Сергійович. Добрий день. Валентина Сергіючи зараз всі політичні сили, які більш-менш відомі українцям, змагаються за те, щоб кожен виборець змінив свою думку перед днем голосування і проголосував за ним за них, але є інші політичні сили, які не так відомі українцям, але які також заявили про те, що вони готові змагатися за право бути присутніми тут у Верховній Раді України. А ви представляєте одну із таких політичних сил, не буду її рекламувати, не буду агітувати за, за неї, Але навіщо це вам треба? На що розраховуєте. Знаєте, я маю прямо сказати, що, во-первых, на мой взгляд, як професіонала соціолога, я хочу сказати, що определення ведущих політичних сил в Україні весьма относительно. Я можу, звісно, заблуждатися, але, к сожалению. нынешняя избирательная кампания носит такой специфический оттенок. И у меня складывается такое впечатление, что и в ходе этой избирательной кампании, и особенно в процессе выборов, народных депутатов, отрабатываться будут прежние технологии. И, к сожалению, я так думаю, что те, кто руководит этим процессом, вот, они рассчитывают на то, что многие люди будут вновь принимать решения, руководствуясь своими уже отработанными, выработанными, стандартными подходами э, к определению места, роль той политической силы, которая им будет ближе, симпатичнее и так далее. Вы очень правильно задали вопрос, хотя он мне неприятно, скажу честно, что нашу партию Народно-трудовой союз Украины, э, которую я возглавляю, относят к категории, ну как принято говорить, либо технических партий, либо второстепенных. И еще год назад, задолго до этой избирательной кампании, мне много раз приходилось слышать как от наших сторонников, так и от наших недругов о том, что нам нет смысла включаться в эту борьбу, поскольку мы партия не раскручена, за нами нет серьезных имен, известных в Украине. У нас нет финансовых ресурсов настолько серьезных, чтобы можно было бы идти на избирательную кампанию. И, в общем-то, с точки зрения формальной логики эти люди правы. У нас действительно нет финансовых ресурсов необходимых для того, чтобы каждый день, скажем, крутить наш ролик, великолепный, кстати, ролик, который идет по областным каналам, по центральным каналам. У нас действительно недостаток финансовых ресурсов, это, в принципе, это основа любой избирательной кампании. Но, вы понимаете, для, с точки зрения стандартного мышления это недостаток. С точки зрения нормальных людей, которые ставят задачу перед собой избрать действительно серьезную политическую силу, которая способна что-то сделать, это серьезное преимущество. А э, Валентин Сергеевич, если, нет я... не вы, вы продолжите. Если не мая то каким чином э, за допомогою видеороликов, за допомогою агитматериал, каким як, чином донести свои идеи? людей? я сейчас расскажу. Я просто не хочу потерять эту мысль. Это очень важно. Понимаете, если у нас нет за нашей спиной мощных финансовых ресурсов, это означает только одно. Мы независимы. Мы одна из немногих политических партий в Украине, которая независима, прежде всего, от крупного капитала. Подчеркиваю, все политические партии, которые сегодня вращаются на телеэкране, все они зависимы. Пусть на меня обижается, не обижается, я не называю конкретно партии. Но поверьте мне, те люди, и прежде всего олигархи, которые держат в руках сегодня не только финансово-промышленные группы, но и все средства массовой информации, включая прежде всего телевидение центральное, они никогда не допустят на центральные каналы партию, которая ставит задачи, которые противоречат интересам радикальными и стратегическим интересам олигархов. Вот мы такая партия. Потому что в нашей программе мы ставим задачу очень жестко и конкретно. Мы ставим задачу, решение которых позволит Украину уже в течение не 10 лет ближайших, а 2-3 лет приводить в нормальное, цивилизованное, разви развитое государство. Это я говорю не как народный депутат с 15-летним стажем, хотя и это важно. Я говорю как доктор-наук-профессор, потому что я знаю, что происходит сегодня в мире. Я подчеркиваю, как один из немногих действительно знаю, что происходит и в стране, и в мире. Валентин Сергеевич, не все выборцы смогут прочитать вашу программу. Я уверен, что она есть на, мы... на сайте. Да. А вы да, же должны да есть... им прийти, до людей пояснить. И... Вы задали вопрос о нем. Очень правильно. Если у нас нет денег, то как мы тогда выходим на медиапространство к нашим избирателям и так далее я хочу сказать, что в этой ситуации, вот когда на съезде определяли, как нам быть, принимать участие в битве в этой. Мы же прекрасно знаем. Я прохожу четвертую избирательную кампанию. Я знаю очень многие тонкости. Два раза в процессе избирательной кампании я едва остался жив. Потому что два раза было покушение. То есть я прошел, и как, знаете, как в народе говорят, и Крым, и Рым, и, и, все, что, все что угодно, медные трубы тоже. Да, поэтому мы очень на съезде партии, на четвертом, когда мы принимали решение ввязываться в борьбу или нет, мы отдавали себе отчет. И, разумеется, мы собрали ну, все, что могли из личных ресурсов. И мы ставку сделали, ну пусть это не покажется невероятным, на интеллект. То есть мы не стали повторять традиционные ошибки, что надо выпустить 5 миллионов листовок, что надо обязательно заплатить там за то-то, то-то, что надо возле каждой остановки поставить 100 человек. Палатки, у нас нет ничего этого. Мы отработали механизм, когда наше слово доходит индивидуально до наших избирателей. Оно несется не с экрана в телевидении, а люди получают от нас скромные материалы, которые позволяют им, им иметь о нас представление. И это очень важно. Я хочу сказать, что невзирая на то, что действительно нашей команды, нашей партии, ну не на одном канале центрального телевидения нет, наш ролик, который мы сделали на нашем канале, на я вашем его, только, да, я что, уважаю, да что и вы, нет, но я имею в виду, вы же не приватизированный канал, вы канал Верховной Рады, поэтому я как народный депутат здесь имею право. Появиться. А на 1 плюс 1 и интер и другие каналы ни одного нашего ролика, ни одного эпизода из жизни нашей партии или программного документа ничего нет. А почему? А потому что вот когда мы принимали решение идти или не идти, то мы руководствовались реальным пониманием процессов, которые происходят сегодня в Украине. Мы одна из немногих политических партий, которая понимает, что страна медленно, но неуклонна скатывается к гражданской войне. Я подчеркиваю, медленно, но неуклонно скатывается. И вот почему? Потому что любой вопрос, центральный вопрос любой политики, это вопрос собственности. И не случайно в свое время Маркс сказал, что социализм, как более высокая стадия общественного развития, отличается от капитализма формой собственности. При капитализме частная собственность, при социализме общественная собственность на средства производства. Так вот, когда в 1917 году Давайте посмотрим, для того, чтобы не считали... наши. часы не для, для, для истории. Я очень коротко, но это принципиально важно. Потому что можно говорить все, что угодно, но очень важно объяснить на основании чего делаются такие выводы. Я говорю о серьезной негативной перспективе для Украины. Поэтому я хочу, чтобы люди, которые нас смотрят, знали на основании чего я так утверждаю. Я утверждаю потому, что в течение последних 20 лет в Украине не было и нет экономических реформ. В Украине идет процесс перераспределения национального богатства, которое было создано трудом нескольких поколений миллионов людей в Украине, и которое сегодня приватизировано ну, небольшой группой людей. То есть у нас восстановлены классические капиталистические производственные отношения. То есть капиталист. Причем первоначально его накопление капитала очень варварского капитализма. А теперь давайте проведем параллель. 17 год России. Классический капитализм с характерными чертами, подавляющим нищетой большинства народа и, естественно, процветание небольшой группы, привилегированной группы собственников. В итоге 17, Октябрьской 17 -го года подавляющее большинство лишило собственности Незначительную часть населения. Что произошло? Произошла гражданская война, в результате которой погибли миллионы людей. А теперь давайте вернемся в современную Украину. Тоже капиталистические отношения восстановлены за 20 лет. И в результате которых небольшая группа наших соотечественников, которые сегодня справедливо называют олигархами, сосредоточила в своих руках... Огромное состояние национальное. То есть она, эта группа людей, лишила собственности десяткам миллионов людей. И что же, Вадим, давайте так говорить откровенно. Неужели кто-то серьезно способный, серьезно мыслить, политик, человек просто, может допустить, что этот процесс будет развиваться бесконечно долго и без всяких последствий. Поэтому вопрос вооруженного перераспределения национального богатства в Украине, Вопрос ні буде будуть на пов'язку дня. Вопрос только времені сріч. Давайте повернемося до партійної ієрархії. Ви сказали, що зробили у вашій силі ставку на досвід на велике перебування вас у українській політиці. Багато ви знаєте, пропрацювали у Верховній Раді України. Виникає запитання: от багато в нас політичних проектів робили ставку на досвід на відомих людей, розкручували. Потім очолювали зовсім інші люди. Іншими словами, просто продавали эту политическую силу. Вы не боитесь, что с нами может быть вот Знаете, если откровенно, когда мне два года назад избрали председателям этой партии, я очень много размышлял над тем, стоит ли давать согласие и так далее. В принципе, намерения у меня были уже идти на покой, на пенсию, заниматься рыбалкой, внуками и все прочее. Но вся беда в том, чтобы если бы я, зная хорошо, хорошо наш политикум изнутри, если бы я видел, что вот можно просто подставить плечо тому или другому политическому лидеру, и можно спокойно тогда идти отдыхать. Я не вижу таких людей. Пусть это может звучит самонадеянно, но я не вижу сегодня в Украине человека, который в концептуальном, теоретическом, практическом плане представляет, что такое сегодня современный мир. Какие объективные законы лежат в основе его развития? Какое место Украина занимает в этом мире? И что нужно делать? Как следствие уже можно решать вопрос, что нужно делать в Украине. Поэтому понимая эту опасность того, что мы идем, а мы, кстати, идем гражданского не не только, я не это мы идем по этому пути не потому, что я этого хочу, но я просто как ученый вижу что мало того, что проблемы собственности решены несправедливо, когда приватизация называют грабительской, несправедливой, я соглашаюсь. Но самое страшное состоит еще и в том, что мы стоим накануне принятия важнейшего закона, и он уже обсуждался в Раде, это ликвидация на моратории на продажу сельскохозяй... земли сельскохозяйственного назначения. Если вы в Украине, поверьте мне, мне горько об этом говорить. Но я скажу, что если мы допустим свободную продажу, рынок земли, все, Украины не будет. Я эту тему мог бы развивать и фундаментально ее доказать, но я проработал 30 лет в сельхозинституте, в Умане. Я хорошо знаю эту проблему. У меня докторская диссертация посвящена этим вопросам. И понимаете, я не ухожу из политики, вынужден не уходить. Только потому, чтобы сделать все от меня зависящее, чтобы не допустить развития событий в таком направлении. Если мы начнем продавать землю, Украины перспективы не будет никакой. Ни у меня, ни у моих детей, ни у вас, ни у ваших детей, ни у кого. Україна ще з ліця землі. Просто ще. Ми всі будемо, як писав Шевченко Тарас Григорьович, ми всі будемо рабами на своїй, не своїй землі. Валентин Сергійович, на завершення дуже коротко, от ваші колеги, члени партії, формували виборчі комісії. І, можливо, це неприємно буде почути для вас. Говорили про те, що ці сили, які непопулярні в України, вони от з метою йдуть для того на вибори, щоб сформувати. Під різним виглядом і просто на користь влади чи на користь опозиції працювати. А як ви от сприймаєте цю інформацію? Коли ви, ваші колеги будуть там, рахувати бюлетені, як як голосували українці, і будуть, можливо, можливо там, маніпулювати якимись даними? Вадім, взагалі-то, в принципі, мабуть, ісключать нічого не можна в частному варіанті. де то може що таке може бути. Але, знаєте. Чем отличается наша партия? Она, ну, мы с 2010 года фактически работаем, два года. И мы для себя ставим задачу, если мы преодолеваем 5% барьер, а мы на это очень надеемся, и я думаю, что наши избиратели нас поддержат, то для нас это будет колоссальный успех. Поэтому мы, мы одна из немногих партий, где мы работаем бесплатно. Вот поверьте, может быть это невероятно звучать. Но все наши руководители, 17 руководителей областных партийных, они работают бесплатно ради идеи. И вокруг себя такой же актив сформировали. Понимаете, насколько долго продлится этот мой, я бы так сказал, романтический проект? Я не знаю. Но мне хочется объединить вокруг нашей партии людей, которые переживают не только за себя лично, за свою семью, но и за страну. Как бы это высоко не звучало. потому что Украина у нас на всех одна, на разных, на нас она одна. Поэтому место и роль той или иной политической силы должна объясняться именно строится вообще на таком понимании проблемы, что мы должны все работать ради нашей страны, ради наших детей. Сразу Дякую вам, Валентин Сафийович, за размову. Я нагадую, чем мы сплакивался с народным депутатом Украины Валентином Зубовым. Залишайтеся на парламентском телеканале «Рада». Адже мы делаем политику зрозумілою.